Замечу, кстати, я питаю сам девицам и любовь, и уважение. Но в тет-а-тет ценю я больше дам, да и во всем отдам им предпочтение. Причем ко всем народам и краям относится равно мое суждение. И знают жизнь и держатся смелей, а нам всегда, естественно, смелей. Хоть мисс, как роза, свежестью сверкает, но не ловка. Дрожит за каждый шаг, хихикает, краснеет точно рак. Чуть что смутясь, к мамаше убегает, мол, я или вы, или он ступил не так. Все отдает мне нянькиным уходом. Она и пахнет как-то бутербродом. Но пусть грешит Италия по моде, прощает все пленительной стране, где солнце каждый день на небосводе, где виноград не лепится к стене, но пышно, буйно вьется на свободе, как в мелодрамах верных старине, где в первом акте есть балет, и задник изображает сельский виноградник. Люблю язык латыни, гордый внук, как нежен он в признаниях сладострастных, как дышит в нем благоуханный юг, как сладок звон его певучих гласных. Не то, что наш, рожденный в царстве вьюг и полный звуков тусклых и неясных, такой язык, что, говоря на нем, мы харкаем, свистим или плюем.